Я восхищаюсь звонким пением соловья, чириканьем серого воробушка, трудом хозяйственного муравья, заботливостью аиста у гнездышка. Я восхищаюсь тонким ароматом, ароматом роз, сирени ветвями душистыми, раскатами я восхищаюсь гроз и лилиями на озерах чистыми. Я восхищаюсь солнцем золотым, что согревает землю всю собой. Я восхищаюсь небом голубым, мерцанием звезд и полною луною. Я восхищаюсь леса мирной тишиной, что так влечет меня с собой. Я восхищаюсь моря синевой и нежной утренней зарей. Я восхищаюсь полевой ромашкой, пионами, растущими в саду, и маленькой беспомощной букашкой, что ползает бесстрашно на небе. Друзья, ведь это Бог. Ведь это Бог-творец. Друзья, ведь это Бог-творец так постарался такую прекрасную землю сотворить, чтобы мы могли всем этим восхищаться и счастливо на ней могли мы жить. Аминь. Слава нашему Творцу. В канун наступления Нового года приходит святой праздник Ханука, который мы пропустили по погодным условиям. И пусть это будет символичным